Всем привет! Сегодня новенькая машинка. Очень странная, это, короче, Jeep Wrangler. Версия Сахара. Очень странно выглядит внутри. Как бобик. И снаружи, в принципе, так Очень жесткая, очень... Сделана, короче, больше для оффроудинга. Дверь открывается из двух частей. Что интересно, тут рама вся эта верхняя снимается полностью, крыша снимается, передняя часть там задняя цельная, и вот остается потом такая рама, которая ну, типа защитная. Мы вчера снимали часть крыши переднюю, прикольно такую и... ну, заня, сзади... ну места не очень много, но ну, в принципе нормально Вот так вот выглядит салон Вон ручки. Вот одна. Там вторая. За этим. Третья и четвертая. Так отстегивается. Здесь тоже есть и рама остается такая. А, звук очень хороший здесь. Я показывал такой же багажник. Вот багажник и сабвуфер стоит. И колонки Alpine. Я не знаю, зачем они. Такой джит. Бобик. Сунули колонки Альпайн. Вот здесь можно увидеть колонки Альпайн. Капот я. Я бы открыл капот, но... Капот открывается вот такими замками. Очень странные. стоит, как видно. Очень по трассе не очень, конечно, классно ехать из-за такой формы стекла. Из-за такой формы стекла все, короче, мухи не пролетают мимо, а разбиваются от стекло. Поэтому вчера стекло было очень грязное джип вот написано здесь производится с 1941 года оказывается здесь есть еще ручка переключение режима два, два привод только на задние колеса полный привод повышенный и полный привод пониженный в принципе, такой вот бобик. Ну, прикольный в принципе. Все переключатели находятся здесь для, для дверей, стекла, стеклоподъемники. Потому что двери тоже эта версия Сахара. Вот написано на этом. Здесь еще и двери снимаются. Просто вообще очень это и легко. А оно снимается просто вот петель. Нету практически никаких проводов. Ту разве штука на блокировку двери. И она на фишке. То есть просто отсыпается и как... Как на этом, как на заборе. Дверь снимается просто вверх, без всяких дополнительных инструментов. В чем такой джип прикольный? Мне понравился.